нравится умный Цезарь. Ой, не говори. Конюх-то наш дурак дураком, а людям нравится. Эх, казни бы его. Да не за что. Честно, я его все больше ненавижу. Ну вот посмотри, молодой, сильный, безопасный. Птицу какую-то приколотил. Мой Цезарь, это жар птицы. Я слышал об оной из старинных сказаний. Божественный. Вот так вот мы пребываем в сонном моменте. Устали мы.